Так, всем привет, с вами Саня и мастерская «Сами с ключами». Как вы знаете, что на токарном станке по дереву без хорошего патрона довольно сложно точить длинные заготовки, такие как вазы, бокалы, большие фужеры, ну или бутылки. Это все точить довольно-таки сложно. Но мы сейчас сделаем простейший люнет, и при помощи него сможем точить уже все, что мы захотим. Поехали! Из курса математики все, я думаю, знают, как поделить окружность на 3 части, но для тех, кто не знает, давайте объясню. Чертим круг, данный у нас круг 100 мм, берем вот этот вот радиус 100 миллиметрового круга, ой, круг у нас 200 мм, радиус 100, в произвольной точке на круге, то есть притягиваем наш циркуль и отмечаем. Радиус размечает наш круг наших частей. То есть вот мы получили наши точки. 6 штук. Соединяем 3 из них с центром. И получаем углы 120 градусов. То есть вот здесь вот у нас угол 120 градусов.
Даже при сильной затяжке вот этих вот болтов у нас все равно остается вот эта вот болтанка. Чтобы ее убрать, выставляем их к центру колеса, чтобы они нам не мешались. Примерно вот так. Берем небольшую фанерку, так делаем. И получаем из нее немножечко деревяшек. Берем клей, намазываем на деревяшку и приклеиваем вот сюда, чтобы не было хождения в эти стороны.
Теперь после того, как у нас есть вот такой вот люнет, простейший, сделанный буквально из мусора, можно делать любые вазочки и не бояться, что у нас вырвет из патрона нашу заготовку. Заготовка остается отцентрованной и свободно крутится без всяких усилий. Ну что, кому понравилось такое видео, ставьте лайк. Кому не понравилось, ставьте дизлайк. Где-нибудь вот здесь вот будет новое видео. Вот здесь вот старое видео. Ну вот там будет подписочка. Все, всем пока, удачи и 2 туза в раздаче. Всем пока.